Я бросил все дела, чтобы прийти лично к вам и просить в руки вашей дочери. Это ты, это ты, это ты, Стало известно, что среди матросов под неизвестным именем скрывается Стефан Мститель. Дай счастливый мирный сон и него. народным ничего нет страшнее, чем гнев. Если стать моей женой, и тогда ничего не угрожает в свободе вашего Стефана, или он сегодня же будет арестован. Мне только что стало известно, что среди матросов под именем Янка скрывается... Степ